Блин, кружка под кофе? А зачем это рогатина? Да, чтобы опирать палочку, потому что они туда проваливаются. Вот такие у нас сосиски. Сосисоны. Мокрые дрова. Дыма зато хватает. В 4 руки, в 2 палки. Паша, а тебе на носки не летят эти угольки, искры? Летят, не отвлекайте Пашу. Искры. Как горят носки. Как Ты решил панораму заснять? Не знаю, что это получилось. Столько снимков. Горять тут из-под этого, из-под тента. Саня, давай еще раз, я лицо снимаю. Блядь. Ты знаешь, мне жена вот тоже говорит, ты когда что-то делаешь, так губы вытопыриваешь, короче, вот это такое лицо злобное. Что, перевернем? Там не сваливается? Ты пока держишь, он снимает, походу. Как отпустишь. Сань, Да там Салик еще и что даже делает? не нагрелись. А у меня есть джем такой. Вот любитель сгущенки, блин. Пониже надо. Что она как-то... Процесс не идет. Это с листьев капает. О, все нормально. Больше, ну, это, растопил. Раз топил? Раз и все. Раз-то ел. Раз-то растопил, раз-то ел.